Хочу предложить вашему вниманию печь-камин Pegas Opti 180. Ребят, я в шоке. Вот этот отопительно-варочный печь-камин. Давайте посмотрим, что за эти маленькие деньги нам вообще предлагают. Ну, во-первых, обратите внимание, фирменные боковые стенки выполнены формованием как бы металлического листа, очень красиво смотрится и на банных, как я уже вижу, и на отопительных печах. Значит, основание дымохода. Что бросается в глаза? Что дымоход может быть не только верхним, но и задним. Уже хорошо. Так понимаю, вариант варочной поверхности, который также можно использовать для прочистки. Смотрим дверку. Большая стекло, керамическая дверца с регулировкой подачи воздуха. Правда, только нижнего. Ну, что мы хотели за такие деньги? Ну, что удивительно, даже за такие деньги газоплотная дверца, проклеенная шнуром. Так, это, так понимаю, основание дымохода дополнительное для задней стенки. Заглушка также для задней стенки. Дождик печных газов является фирменной фишкой любой банной или отопительной печи Pegas. Зольный ящик присутствует, классник чугунный. Честно говоря, за такую цену оценка 5 с плюсом.